Мы говорим, что сегодня наше служение будет с уклоном на пророчество. Правда? Что вы ожидаете? Слово от Бога. Все, что мы говорили до этого, это не слово от Бога. Слава Богу. Хорошо. Есть некое переживание, связанное с пророческими вещами. Поэтому, как я уже говорил в прошлый раз, мы будем брать некое время, может быть, несколько месяцев, чтобы мы много говорили о пророчестве. Потому что в некоторых странах или некоторых городах церковь не очень понимает, что такое пророчество. Церковь не очень понимает, что такое пророческий дух. Церковь не очень понимает, что такое пророческое помазание. Многие не очень понимают пророчество, насколько она нужна в Новом Завете, и вообще как должен функционировать пророчество в Новом Завете. Что это такое в Новом Завете? Когда мы читаем Старый Завет, ветки, как бы есть некое представление, потому что мы воспитаны именно на основе того, что делали и писали пророки. Потому что сам Моисей, он был учителем, но он прежде всего был пророком. Он как раз и имел две ноги в духе, две формы помазания. С одной стороны это учительство, с другой стороны это пророчество. Прежде всего он назван пророком, но в народе он наставлял, то есть он был учителем. Итак, каждый раз, когда мы говорим о пророчестве, требуется некоторые учения. Вещи, чтобы мы знали, физические вещи, материальные, или духовные вещи, чем более невидимые вещи, чтобы мы знали, что это такое, как оно работает, для чего это нам, как получить пользу через это, мы должны быть наставлены. Поэтому к Галатам апостол Павел пишет им и говорит так: дающий вам дух и совершающий чудеса посреди вас, через дела ли закона делает это, или через наставление в вере. То есть именно наставление, учение, проповеди, усвоение Слова Божие на основании того, что это такое, откуда это, чем это едят и как это принимают. Знание всего этого делает нас способными получить благословение, когда мы служим или когда нам служат. Мы начинаем понимать, у нас появляется то, что называется другой образ мышления. Аминь? Образ мышления правильного и образ мышления верующего. Поэтому я понимаю, что сейчас у многих, может быть не у всех, у многих есть телефоны и у многих есть интернет, дома или в телефоне. Вы можете опять зайти в интернет, вот, смотреть наш сайт, наши проповеди. Да? Я когда-то с вами, перед вами стоял и делился учением о пророчестве. Я недавно опять это слышал, вот, и я еще вспомнил некоторые вещи. Там тема, я тогда назвал эту тему «Понимая Божье пророчество». Я там дал некие основы, вещи, которые проверены, которые изучены долгое время духом. Сегодня я буду говорить дальше о пророчестве, потому что эта сфера обширна, эта сфера сложная. Поэтому вы видите, вы знаете такого человека, как Давид. Он был в Библии, в Старом Завете. Он был кем? Царем. Да? Мы знаем его как царь. Но Библия говорит, он, кроме того, что он был царем, он был еще и пророком. Но, когда он был
Когда мы слышим, он был пророком, у нас есть желание знать, в чем же заключался его функциональность как пророк. Что он делал как пророк? Где он пророчествовал? Какие вещи исполнялись? Именно с определенным подходом, когда мы будем смотреть, почему он пророк, что он пророчествовал, кому он пророчествовал, исполнилось ли то, что он пророчествовал. Во многих вещах вы увидите именно тот уровень оценки, который у нас есть, как будто бы он вообще не пророк. Я скажу вам, Давид был больше пророком, нежели царем. Но когда вы посмотрите 4 царство со 2 главы, мы видим такого пророка, как Елисей. Или Илья, Елисей. 3 глава, 4 глава, 4 царство. Мы видим, что этот пророк, который мог подходить к царю, к людям, говорить вещи, и проходило время, это исполнялось. Но, между прочим, он еще и мертвых воскрешал. Итак, то есть, когда мы сравним Елисей с Давидом, у нас будет трудность назвать их одинаковыми пророками. Но Библия называет и того, и другого пророка. Если мы возьмем еще такого человека, как Авраам, отец веры, Бог сам называет его пророком. Если Бог во сновидении, когда он открылся одному царю и сказал: верни эту женщину этому человеку, потому что он мой пророк. Если Бог там не сказал об этом, мы с тобой никогда не могли подумать, что Авраам являлся пророком. Потому что пророк от пророка розни. Пророчество от пророчества розни. Есть уровень. В уровне пророков, уровне пророчествующих, уровне пророческого помазания. А есть, с другой стороны, кроме уровня, по вертикали, да? Есть еще по горизонтали. Есть направление. Не всякий пророк приходит к царю, чтобы пророчествовать ему. Не всякий пророк придет к людям, чтобы сказать: так говорит Господь. Поэтому Давид это не делал. Но он был пророком в другом. Поэтому Авраам не мог прийти к кому-то пророчество, так говорит Господь. Потому что у него направление другое. То есть уровень всего, и есть разные направления, грани разные. Давайте откроем Библию и прочтем Числа, 11 главу. Мы читаем с 24 стиха. Моисей вышел и сказал народ слова Господни, и собрал 70 мужей из старейшины города и поставил их около скиния. Это место собрания. И сошел Господь в облаке и говорил с ним, и взял от духа, который на нем, и дал 70 мужам старейшин. И когда почил на них дух Моисея, который был на Моисее, то они стали пророчествовать, но потом перестали. 2 из них оставались в стане, и на них почил дух, и они продолжали пророчествовать в стане. И прибежал отрок и донес до Моисея, и сказал: Эльдад и Мадад продолжают пророчествовать в стане. И в ответ на это Иисус, сын Навин, служитель Моисея, один из избранных его, сказал: Господин мой Моисей, запрети им пророчествовать. Но Моисей сказал: не ревнуешь ли ты за меня? О, если бы все в народе Господне были пророками, когда бы Господь послал Духа Своего на них. Аминь. Итак, сначала мы видим,
Мы с вами сказали, что Моисей есть пророк. Аминь. Он и учитель. Учитель закона. И мы видим, что однажды Бог сказал Моисею взять 70 старейшин. И они стояли рядом с Моисеем, и Бог открылся в облаке, слава Божья была там. И Бог взял дух, который был на Моисее, и он распространил на других. И вдруг они начали пророчествовать. Вы со мной? Они начали пророчествовать. И они пророчествовали, не знаем, сколько там долго, или минут, или часов пророчествовали, а потом они закончили пророчество. Двое остались, и вошли в здание, и продолжали пророчествовать. Ребята посмотрели, перебежали к Моисею, сказали, все пророчествовали, закончили, а эти двое усердствуют пророчествовать. Моисей сказал, что ты ревнуешь за меня, что ли? О, если бы весь народ мог бы пророчествовать, были бы пророком. Эти желания Моисея исполнились. Смотрите, как-то получилось, что Бог призвал Моисея и сделал его пророком. И чтобы 70 старейшин рядом с Моисеем начали пророчествовать, Бог не призывал их и не соделал их пророками. И Бог не послал дух с неба, чтобы сошел на них, и они начали пророчествовать. И Бог не коснулся их глаза, чтобы они начали видеть видение как пророка. И Бог не открыл им уши, чтобы они начали слышать голос Духа Святого, чтобы пророчествовать. Бог не ввез их в сон или в видение, и в помазание, в дрожь, чтобы они начали пророчествовать. Написано, Бог взял дух, который был на Моисее, и распространил на них. Как только дух почивал на них, как вы думаете, дух было видно? Нет. Но Библия говорит, дух почивал на них. Как только дух почил на них, они все начали пророчествовать. Хорошо. Теперь мы понимаем, что чтобы некоторые люди пророчествовали, надо, чтобы дух почил на них. Но этот дух не приходит от Бога. Она приходит от кого-то. Бог взял этот дух и переселил на них. Они начали пророчествовать. То есть у них появилась способность пророчествовать не потому, что они любили Бога. У них появилась способность пророчествовать не потому, что они много молились. У них появилась эта способность не потому, что они много постились, и Бог дал им дары. Нет. У них появилась эта способность не потому, что у них открылись глаза и уши. Нет. У них появилась эта способность. Почему? Потому что Дух почил на них. Аллилуйя. Тайна пророчества в Новом Завете связана с тем, чтобы Дух пророческий почивал или мог время от времени почивать на всех. В Старом Завете разум людей не был открыт для понимания Слова Господня. Поэтому то, что они могли не допонимать, пророки приносили рема, чтобы объяснять и давать им понимание. В Новом Завете написано, Бог сказал, я заключу завет, когда я напишу свои законы в мыслях их и вложу в сердце их. То есть в Новом Завете что-то изменилось. Мы что-то имеем чуть-чуть больше, чем то, что они имели до этого. Но это не означает, мы не нуждаемся в пророков. Моисей сказал, как хорошо было бы, если все в народе Божьем были пророками, как Дух на них почивал, и они пророчествовали. Все не могут быть пророками.
но все время от времени могут быть под влиянием духа пророческого. Откровенно написано, что свидетельство Иисусовое есть дух пророчества. И Бог знает, что у нас есть Писание, проповедники и учителей. Но это одна сторона вещей. Требуется еще вторая. Это пророчество и дух пророческий. Если мы будем развиваться только в понимании записанного слова, рано или поздно мы станем религиозными. Поэтому нам нужно, чтобы наряду с этим было движение в нашей жизни духом пророчества. Если, с другой стороны, мы будем развиваться только в пророческих вещах откровения, однажды мы впадем в ересь и в мистику. Поэтому к этому надо прибавить что? Слово Божие, Писание. И то, и другое дает нам оставаться по милости Божией трезвыми на пути Господней. Аминь. И мы видим, что эти ребята возревновали Моисея, сказали, они продолжают пророчествовать, запрети им. Почему они так сделали? Потому что они понимали, что только Моисей должен пророчествовать. А у Моисея было другое сердце. Он говорит, как я бы хотел, чтобы все пророчествовали. Как ты можешь узнать зрелый служитель? Один из, не только это, но один из моментов, который мы узнаем, что человек стал зрелым в Боге, один из признаков, это то, что он желает, чтобы и другие тоже имели такие же благословения, как у него, и даже больше. Если человек всегда конкурирует за благословение и желает, чтобы другие ничего не получали, только он еще младенец. И такого человека нельзя ставить на служение. Я желаю, чтобы все пророчествовали. Пусть Бог берет дух, который был над кем-то, передает нам с тобой, чтобы мы с тобой тоже пророчествовали. Аминь. У нас будет вопрос. Они стояли там 70 и пророчествовали. Первый вопрос. Как народ узнали, что эти люди пророчествуют? Второй вопрос. Когда они пророчествовали, кому они говорили и что? Мы убеждены, что они, пророчествуя, не говорили, так говорит Господь, так говорит Дух Святой. Мы убеждены, что пророчествуя, они не говорили, завтра у тебя будет то в жизни, твоя работа будет такая, Господь желает тебе это, скоро будет то. Нет. Они пророчествовали те пророчества, которые мы с вами часто не можем назвать пророчеством. Потому что пророчество не только говорит кому-то, что происходит у него в тайне, или что будет через завтра. Это один вид пророчества, но не только это. Когда Давид поет и провозглашает милость Божию, говорит, видел я Господа, который сказал Господу моему, сиди одесную меня и положу врагов твоих под ноги твои. Он пророчествует. Он никому не говорит, так говорит Господь, тебе. Нет. Вроде он молится или поет молитвенные песни. И он говорит о вещах, которые с одной стороны как будто понятно, а с другой стороны непонятно. Он не видит видения. Но он говорит, видел я Господа, который говорит Господу моему, сиди одесную меня. Это, в то время, когда Давид говорит это, ты не принесешь это в народе, чтобы люди жили этим. Ну, кто-то ему как-то кажется, что какой-то Господь говорит Господу моему. А какой Господь, который говорит Господу моему? Что за два Господа такие? И вообще говорит, сиди одесную меня. А какой одесную? О ком он говорит? Как из Эфиопии спрашивает, о ком говорит пророк? Они не могли понимать, о чем вообще он говорит.
Значит, послушали, написали, закрыли, пошли дальше. Потому что это невозможно взять к чему-то конкретно. Нету. Видите? То есть пророчество разным бывает. Я верю, что когда эти ребята 70 рядом с Моисеем пророчествовали, они не подходили к людям и говорили, так говорит Господь. Нет. Они говорили вещи, которые являются духовной тайной в Боге и в Царстве Божьем. Скорее всего, кто-то мог сказать, о, кто, как не ты, Господь, распростер небеса, утвердил землю на водах? О, кто, как не ты, Господь, когда они решили создать Вавилон, раздали им разные языки. То есть они говорили о вещах, которые, если мы стояли бы там, некоторые вещи были бы нам знакомы, а другие вещи были бы нас незнакомы, но мы вообще не видели бы пользу этих вещей. Когда вы читаете псалтиры, это то, что вы видите. Многие любят молиться на основании псалтира. Я хочу вам сказать тайну. Большинство псалтир, на которые вы молитесь, вы не понимаете то, что там написано. Если вы понимали то, что там написано, вы не молились бы на основании этого. Потому что некоторые псалтиры давно исполнились. Потому что они были пророческие. Господь сказал, Господь моему, сиди одесную меня. Он пророчествовал о воскрешении и возношении Иисуса. И все. То есть много, это пророчество было. И поскольку пророчество иногда очень сложная вещь, это то, что иногда он начинал, вы читаете, он начал молиться. О Господь, внемени молитвы мои. О Господь, враги окружили меня. О Господь, защити меня. Он молится, когда сын Авесалом преследовал его. Он молится. Но вы читаете дальше, он начинает говорить вещи. Кто, как не Господь, который то и то, он уже начал пророчествовать. Он сам это не понимал. И когда вы читаете, вы увидите, как будто это продолжение молитвы. Нет. Где-то что-то происходит с ним. Уже Дух Святой сходит на него. Он начинает пророчествовать, как бы вы не увидите разницу, где он молился, где он пророчествовал, и непонятно. Но эти пророчества не обращены к конкретному человеку, чтобы сказать, так говорит Господь тебе. Нет. Вот таким образом 70 старейшин рядом с Моисеем пророчествовали. Поэтому иногда ты молишься, и молитвы твои могут превращаться в пророчество, и ты даже не знаешь об этом. И иногда кто-то за тебя молится, он начинает как будто, потому что он тебя любит, начинает молиться, и где-то раз эти молитвы уже не его молитвы, а пророческие молитвы. Пророчество на твою жизнь. Ты можешь это не заметить. Поэтому надо быть очень внимательным, когда за вас молятся. Надо быть очень внимательным, когда вы сами молитесь. Часто за нас молятся и начинаются пророческие молитвы. Потому что пророчества бывают разные. Пророчество может быть в форме послания. Пророчество может быть в форме молитвы. Пророчество может быть в форме действия. Вы со мной? Аллилуйя. Пророчество. А цели пророчества разные. Одна из целей пророчества – возвеличить Господа и славу Его. Чаще всего вы найдете это у Давида. Поэтому видите, какой форме Давид возвеличивает Господа. Порой ты думаешь, откуда он берет эти слова? Скажу вам, большинство слов, которые он использует в псалтире, он сам не понимал их. Потому что это был дух. Я же доказал это, что Бог взял дух Моисея и излил на другие. Они тоже начали пророчествовать. Как вы думаете, у них было время размышлять, слушать и повторять? Нет, они по вдохновению говорили. Поэтому в это время они могли говорить слова, которые они даже не успели подумать, как они уже сказали. Скорее всего, в конце, когда они закончили, сказали, что я там говорил. И это сказали, откуда у меня такие слова? Это пророчество. То есть не всегда услышав пророчество, ты можешь уловить, что тебе пророчествует и что там. То есть такая форма пророчества, как у Давида, что это порой такие слова как-то, они не очень понятны, и порой не знают, что с этим делать. Цель иногда может быть, то, что я уже сказал, возвеличить Господа и славу Его. Иногда цель пророчества
это промолить человека. И это называется пророческие молитвы, ходатайствовать. Иногда цель пророчества — привести человека из одного места в духе, в другом месте. А если это происходит, значит, это пророческие вещи, пророческий дух открыли дверь. Вы помните учение о дверях? Иногда некоторые пророчества высвобождены для того, чтобы принести духовные вещи в дух определенного человека. Сейчас я прошу местописание. Иногда некоторые пророчества звучит или высвобождается для того, чтобы Бог поменял или изменил твое сердце. То есть пророчество имеет разные. Иногда разные цели. Иногда некоторые цели пророчества, чтобы подготовить нас к грядущим вещам. Это может быть благословение, это может быть трудности, которые приближаются. Когда нам пророчествовали, нас подготовили. Иногда пророчество для того, чтобы удержать нас от некоторых вещей, или путь, который мы идем, неправильно, или выбор, который мы хотим совершить. Иногда некоторые пророчества, чтобы назидать нас и поощрять нас, двигаться таким образом, совершать такие дела. Другие пророчества – это провозглашение о вещах грядущих. То, что Бог хочет сделать, или уже начал делать. Или то, что дьявол планирует против тебя, или против чего-то. Или то, что он уже делает. То есть пророчества бывают разные. Разные цели пророчества. Поэтому некоторые пророчества ты не увидишь его исполнение твоими глазами. Но однажды ты заметил, что твоя вера укрепилась. Это будет результат того пророчества, которое было на тебе. То есть пророчества разные. Смотрите. Давайте откроем еще одно местописание. Деяния, 2 глава, с 14 стиха. Петр же, став с 11, возвысил голос свой и провозгласил. Это было в день Пятидесятницы, когда все говорили, что вот, смотри, как они ведут себя. Шатаются, бормочут непонятно что, а иногда мы понимаем, что они говорят. Наверное, они пьяны. Петр сказал, мужи иудейские и все живущие в Иерусалиме. Все да будет вам известно, и внимайте слова мои. Они не пьяны, как вы думаете. Я бы сказал, они были пьяны. Слушайте, что он говорит. Они не пьяны, как вы думаете. Но по-русски, наверное, вы лучше меня понимаете. Они не пьяны так, как вы думаете. Другими словами, они, скорее всего, пьяны, но по-другому. Не так, как вы думаете. Но это есть предреченное пророком Яиля. Чтобы молиться так, надо посетить Нигерию. Дух молитвы перейдет на тебя. Ты лишишься покоя, часа будешь молиться. Но это то, что было предречено тем пророком Яилем. А именно, и будет последние дни. Скажи, последние дни. Вы знаете, кто больше всего на этой земле знает, что мы живем реально в последние дни? Как вы думаете, кто? Молодец. Сатана. Церковь еще не догоняет, мы живем в последнее время. Что церковь говорит? Как отцы и предки наши жили. Они кричали, последние дни, скоро Христос придет. Все как шло, так идет. У нас сегодня интернет, какой там последние дни? Сатана, он больше знает всех нас, что такое последние дни. Поэтому работа царства тьмы усиливается как никогда. Сегодня, если какой-то демон ничего не делает, его круче демон бьет его. Все должны чем-то заняться, чтобы испортить весь мир.
Поэтому скоро мы увидим одержимости, одержимых людей еще больше. Скоро мы увидим грехи, которые не было никогда, которые ты посмотришь и скажешь: вау, неужели может додуматься до такое беззаконие? Потому что все бесы пережили пробуждение. Но мы еще думаем, какие последние дни, как родители состарились, умерли. Прежде поколение состарились, все идет спокойно. Все, как обычно. Библия говорит, последние дни, скажи последние дни. И будет последние дни, изолью от Духа моего на всякую плоть. То есть, сегодня мы имеем Библию. Вы знаете, что сегодня мы имеем как бы окончательную форму Библии. Все, что было от бытия до последнего большого откровения, которое Библия называется книга Откровения, как бы завершено. Бог сказал: все мое Писание теперь вы имеете, на нашем уровне, на уровне Бога, на уровне человека, как бы это в полноте. И Бог говорит: но, хотя я даю вам Писание, все равно вам трудно дожить до оного дня. Поэтому он решил наряду с Писанием излить на землю Духа на всякую плоть. Для чего? Написано: и будут пророчествовать. Вот здесь исполнилось то, что Моисей захотел. Чтобы весь народ Божий был пророческий. Бог дал Писание, но он сказал: последние дни я даю вам не только Писание, записано слово, я также изолью. Не то, что выборочно, изолью, это будет широкий масштаб. Изолью, излияние, ливня будет до такой степени, что первое, что принесет это ливня Духа, это прежде всего что? Пророчествовать. То есть по логике Бога на этой земле, в царство невидимое, царство Духов, пророчество – это ключевой момент. Библия, она оживает через пророчество. Пророчество можно понять и корректировать через Библию. Это две руки. Но надо было дожить до нашего времени, чтобы увидеть целое поколение, которое читает Библию. И мы учим друг друга: вы должны читать Библию, вы должны читать Библию, вы должны читать Библию. Когда человек приходит с вопросом: а у меня то и то происходит, что делать? Читай Библию. У меня то и то, что делать? Читай Библию. Скажу вам, 80% читающих Библию христианства не понимают, что там написано. В Библии есть вещи, которые Бог поставили как первый класс, дабы мы обратили внимание к Христу. А все остальное люди не понимают. Если вы спорите со мной, давайте я задам вам вопросы. И вы ответите, а потом я дам ответ на этот же вопрос. И вы сравните. Поэтому сегодня, как никогда, учителя Библии нужны. Но и учителя Библии, они должны быть водимы каким духом? Пророческий. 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 Чтобы познать Бога, надо читать Библию. Но этого мало. Можно читать Библию каждый день. Ничего не понимать и не познать Бога. Потому что буквой, слушай меня, буква ведет к кому-то. И Иисус сказал: исследуйте Писание. Фарисей и Саддукей, он говорит, законоучитель. Исследуйте Писание, потому что они говорят обо мне, но вы не хотите прийти ко мне. Как это? Они Библию знают наизусть. Но Библия того времени. Сегодня мы имеем полную Библию, тогда они имели часть. Слово они знали наизусть.
Приходи к фарисею, они будут цитировать ее местописание за местописание. Бог сказал, все, что было, все эти книги, которые Бог дал вам, и Моисей писал. На самом деле, самое ключевое там было, кроме всего этого, было написано о ком? Обо мне. Теперь я пришел, но вы не хотите прийти ко мне. Но они читали о нем и ждали его несколько веков. Некоторая часть группы этого народа познали, узнали чуть-чуть Иисуса и приняли его. Почему? Потому что они услышали и были под воздействием пророческого духа через Иоанна Крестителя. Поэтому в Библии написано, все, которые не крестились и не приняли Иоанна всерьез, они пропустили волю Божию о себе. Они читали Библию тогда, все эти веков, тысячелетиями. Иисус пришел, они не узнают его. Иисус говорит, все, что вы читали все эти годы, веки, это центральное обо мне. То есть Библия ведет к кому-то. Но когда мы пришли к нему, мы можем его не узнать. И мы можем его не принять. Поэтому говорит, Библия говорит обо мне. Но вы меня не можете узнать, и вы меня не принимаете. Поэтому в Библии написано, Иоанн, 1 глава, там написано, и он пришел к своим. Вот беда в нашем веке. Христиане кричат, надо читать Библию. Я-то не против, конечно, мы должны читать Библию. Но, читая Библию, мы должны всегда искать учителей, которые будут помогать нам понимать Библию. И кроме того, мы должны искать, чтобы мы попадали всегда под влияние Духа Пророческого, который будет давать нам откровение о том, что мы читали. Когда этого нету, то мы можем знать Библию. Скоро даже сама Библия, которая Слово Божие, истинное Слово Божие, мы начнем разделять церкви. Мы начнем с теми не разговаривать, с теми не дружим. Мы начнем, это то, что мы видим. Баптисты особо, пятидесятники особо, и мы разбросаны. Не потому, что они любят друг друга, нет. Но потому, что они понимают эти местописания так, а мы понимаем по-другому. Поэтому зачем ходить вместе? Библия, одна та же Библия. Проблема в том, что мы не попадали и не попадаем под влияние пророческого духа. Поэтому Бог дал Писание, а потом Он сказал, в эти последние Писания мало. Я еще изолю от Духа Моего на всякую плоть, и тогда будут пророчествовать. И потом здесь Он говорит некоторые вещи, некоторые формы проявления пророческого духа. Он говорит, буду пророчествовать сыны ваши, дочери ваши, юноши ваши будут видеть видения, старцы ваши сновидениями вразумляемы будут, и на рабов, и на рабыни мои. Это другая категория людей. Это более посвященные. Также изолю Духа Моего на них, и они будут пророчествовать. Вы слышите? То есть, когда человек очень посвящен в служение, Дух должен сойти на него, чтобы он тоже пророчествовал. Он не обязательно придет и скажет, так говорит Господь. Нет, но я объясню, что пророчество бывает разной направленности. Он должен пророчествовать. И потом, когда и те будут пророчествовать, и те будут получать пророческое видение, пророческое сновидение, и рабы будут пророчествовать, и рабыни будут пророчествовать, и тогда Господь, и тогда покажу чудеса на небе, наверху, и знамения на земле внизу. Кульминация чудес и знамений Божьих лежит путем пророчества. Когда будут пророчествовать, вот тогда раскрывается более широкий масштаб чего? Чудес и знамений. И они усилятся до такой степени, что скоро на церкви Дом Божий спустится то, что там написано.
огонь и курение дыма. Вы эти вещи видели в какой-то церкви? Нет. Потому что кульминация пророчества еще нет. Огонь и курение дыма. И дальше написано, и солнце превратится во тьму. И луна превратится в кровь. Прежде жили вернется Господь. Есть вещи со стороны Бога, которые должны совершиться, чтобы вернуться Господь. Это покажет, то есть пророчество всегда приближает Мессию. Прежде жили. Пришел Иисус в теле. Кто пришел? Иоанн Креститель. Чтобы подготовить и приготовить путь Господу. Не людям, а Господу. Иисус вернется скоро. Он уже у двери стоит. Но чтобы Он пришел, есть другие вещи. Да, Евангелие будет проповедовать до конца земли. Вы знаете, что Евангелие уже проповедует до конца земли? Конечно. Если где-то не уверовали, то не значит, что там не было Евангелия. Просто не уверовали. Но что-то не хватает. Подготовка, приготовление, путь, возвращение Господа. Чем? Пророческим духом. Хорошо, в будущем я поговорю с вами, что значит солнце превратится в тьму. Потому что ты смотришь на солнце, нет уверенности, что когда будет превратиться в тьму. Бог сказал, что так будет. Прежние жили. Бог не может лгать. Он сказал, прежние жили. Были люди, которые видели затмение, да? Они говорят, вот, исполнилось Писание. Вы что? Луна стала большой и красной. Вот, Писание исполнилось. Отдыхайте. Это не то. Это вещь намного глубже, чем вы думаете. Поэтому пророческий дух, когда приходит на церковь, послушайте меня, пожалуйста, у людей появляется пророчество по вдохновению. То есть, что-то происходит с ним, они начинают пророчествовать. Не всегда будет так, говорит Господь. Это может той форме пророчества, это называется величать Господа и славу Его. Это было у Давида. Он в этом был пророком. Это может быть молитва. Особенно это ходатайство молитвой. Они станут пророческие. Это может быть что-то другое. Пророческий дух, когда сходит на народ, люди начинают видеть видение. У меня всегда был вопрос, а почему написано, юноши ваши будут видеть видение? Кто такой юнош? Есть такое понимание у проповедников, что это наши дети, пока им еще не исполнилось 25. По сути, когда вы посмотрите, даже у Моисея, ну хорошо, он в Старом Завете, в Новом Завете, вы нигде не будете читать, что маленькие дети у Матфея, у Петра, у кого-то там, вот они были наполнены рядом с родителями. Нет. Это говорит о юношестве в духе. Потому что в духе есть рост. Как физический рост, так и духовный рост. Дух наш созревает в Боге. Поэтому есть уровень, когда в духе человек верующий идет в небо, Бог его любит, в Царство Божие уже его ждут, но он по уровню, по возрасту может быть младенец. Павел будет говорить об этом Коринфянам. Когда он вырастает, вы знаете, да, что делать так, что человек растет в духе. Я об этом проповедовал. Забыли. Хорошо. Мы вернемся к этому. Они вернутся к этому позже. Научат нас. Следующий уровень. Он становится отрок. Когда много чего делается в нем и вокруг него, и тогда следующий уровень его духе, дух его укрепляется и имеет уровень, который называется юнош.
И когда еще много чего делается в нем, и вокруг него, дух его укрепляется и поднимается, это требует время, и он становится зрелый юношей. Итак, зрелые юноши, они почти что похожи на Иисуса. И на этот уровень человек может начать делать вещи, которые Иисус делал. Не юноши, а зрелые юноши. Итак, зрелые юноши, если много чего еще происходит с ним и помогут ему, во всем надо помогать. Никто не станет зрелый просто так, и даже юноша не станет просто так. Тогда он становится, те, о ком Павел говорит, совершенный, отцы или матери в духе. Понимаем, да? Но это уже высший этап. Именно отцы, они могут делать то, что Иисус делал, и даже больше этого. Я видел людей, которые ходят в церковь 5 лет, но по возрасту духовно, наверное, они еще младенцев, но прочитали Библию и сказали, так, мы будем совершать дела Иисуса. Разве не написано, что дела, которые я совершаю, и вы сотворите, аминь. Поэтому мы совершим, как у Иисуса, и больше всего этого. Я говорю, давайте прочтем сначала. Ну хорошо, может быть, и больше вы натворите, но давайте посмотрим сначала то, что Он делал. Вообще, то, что Иисус делал, мало записано в Библии. Он делал больше, чем записано. Хорошо, хотя бы эти 5%, которые записаны. Ну хорошо, не все. Возьмем только одно. Самое простое. Когда у человека есть грипп, знаете, что такое грипп? Не просто простудился, а реальный грипп. Подойди, коснись его рукой и уходи. И чтобы тут же грипп исчез. Я такое чудо еще не видел. Исцеление мгновенное, скажи мгновенное исцеление от реального гриппа, это и показывает, что ты приближаешься к Иисусу. Там написано горячка. Мы исцеляем от гриппа, но вы видите, она будет исцеляться, когда человек пьет терафлу. Насколько я помню, у меня было только один раз, когда я молился за человека, который имел грипп, да, через несколько минут, часов, человек стал полностью здоров. Только один раз. Я даже не знаю, как это произошло. Обычно я молюсь за людей, которые кашляют с гриппом. Должны пройти дни. Иисус дотронулся до этой женщины. Тут же микробы сгорели. Сила вошла в нее. Она стали, начали что делать? Служить. Ни кашель, ни сопли. Ничего. Здоровы полностью. Давайте начнем с этого. Хотя бы это самый маленький, он с этого начал. Мы не будем говорить о хождении по воде. Это фантазия, вообще глупые фантазии. Это никогда не будет. Но хотя бы о гриппе. Хорошо. У нас сегодня не о чудесах. О чудесах мы поговорим в субботу, 1 число. Смотрите. Есть еще проявление духа пророческий, которое написано, они будут видеть сны. Но там написано чуть-чуть по-другому. Они сновидениями вразумляемые будут. Что такое вразумлять? То есть они будут иметь понимание каких-то сложных вещей через понимание снов. Давайте. Они будут иметь понимание решения разных сложных вещей через понимание снов. Вот об этом идет речь. Но здесь, вы со мной? То есть в этом ключе есть два движения пророческого помазания. Сначала он принесет сны. Сны на земле разные. Некоторые видят много снов, другие будут видеть мало снов. Разные. Некоторые сны от Бога, другие от черта, от сатаны, третьи от наелись много по ночам или насмотрится ужас по телевизору. То есть много чего может вызвать нас сны. Так что не на все сны надо обращать внимание. Нет. Но есть некоторые сны, которые переходят от лукавого, на которые надо обращать внимание. Но особенно те сны, на которые надо обращать внимание, которые являются приходящие от Бога. А еще больше приходящие от Бога пророческие сны. Они разные. Пророческие сны
это благодать, это дух пророческий приносит людям пророческие сны. Давайте я вам скажу то, что вы не улавливаете здесь. Когда 70 старейшин стояли рядом с Моисеем, чтобы они начали пророчествовать, что они много молились, что-то делали перед Богом. Что Бог сделал? Он взял дух, который был на Моисее, и коснулся их. И они начали. Итак, этот дух может коснуться нас и принести нам видение пророческое. Этот дух может коснуться нас и принести нам пророческие сны. Ты со мной? Чтобы ты увидел пророческие сны. Бог может взять дух от кого-то, коснуться тебя, и ты начнешь видеть пророческие сны. Дух подготовил твое сердце, чтобы когда Бог пошлет слово пророческое в форме сон, картины, чтобы ты это поймал в духе. Бог дает тебе способность через это помазание, твоему сердцу, твоему духу способности, когда Слово Божие приближается к тебе, становится в форме картины, и твой дух имеет способность схватить это. Это называется пророческая благодать, которая приносит сны. Но должен быть дух от Бога. Некоторые сны может принести дух от сатаны. Но пророческие сны, о которых мы говорим, она приносит через Дух Божий. И в данном случае Дух Божий действует как дух пророческий. Только тогда ты можешь увидеть пророческие сны. Теперь, как тебе сделать, чтобы пророческий дух принес тебе пророческие сны? Домашнее задание. Вы не знаете? Я об этом повторяю, вы не знаете. Что надо? А как ты это возьмешь? Те, которые приходят по четвергам, они знают. Хорошо, смотрите. Подними свою руку. Отец Небесный, я молюсь, чтобы тот феномен прикосновения пророческого помазания, который мы читали, который ты совершил от Моисея к старейшинам, чтобы все сегодня в этом зале, поскольку сегодня ты учишь нас о пророческих переживаниях, чтобы это не было просто учение, чтобы это было переживание, которое будет приходить на каждого в нужное время. Во имя Иисуса я высвобождаю это пророческое помазание, приносящее пророческие сны от Бога в нужное время. Принимай во имя Иисуса. Аминь. Мы помолились. Аминь. Когда мы молимся, мы обращаемся к Богу. И Бог сказал, когда двое или трое соглашаются и просят об одно и то же, то они это получают. Принимай от Господа во имя Иисуса. Здесь работает вера. Но вы заметите, что когда Бог это сделал на 70 священников, старейшин, Моисей не молился. Да? Аминь. Это значит, что Бог сам может взять, да, в нужное время и коснуться. Дух почует, человек видит или пророчествует, а потом дух отходит. Так бывает со всяким рожденным свыше. Но вы заметите, что это произошло только когда они стояли там рядом с ним. Скажи близость в духе. Вы знаете, что мы можем быть близки друг с другом в теле, но мы далеко друг от друга в духе? Есть общее единство, которое мы имеем, потому что мы все народ Божий, мы все крещены одним крещением, у нас один Господь, на нас почует один и тот же Дух, Дух Святой. Правда? Это общее единство. Но внутри этого единства мы можем быть разделенными. Мы-то верим, что православные, которые искренне верят, они наши братья и сестры. Мы-то верим, что мы в единстве находимся.
Но внутри этого единства мы разделены. Точно так же здесь. Люди могут быть вместе, но они не вместе. Вы со мной? Поэтому есть один феномен. Быть в духе того человека, на который действует этот дух. А когда Бог посылает к тебе слово в форме картины, дух, который от него, поскольку вы близки в духе, она прыгает на тебя и делает твое сердце способным захватить это видение. Вы со мной? Второй. Есть третий. Конечно. Скажи, хорошо говоришь, но мы не знаем, как все это работает. Конечно, не знаете. Есть третий, который феномен, это называется феномен Иосифа. Когда Иосиф находился в тюрьме, хорошо. Когда Иосиф находился еще дома, его отец как звали? Яков, патриарх, с братьями, он рос, он был еще ребенок там. И он увидел сны. Когда он рассказывал эти сны, он имел понимание. Поэтому Иосиф имел пророческую благодать, который приносил ему сны и который давал ему способность разуметь эти сны. Правда? Хорошо. Теперь, когда его продали, это удивительно, братья хотели убить его, но решили продать. Вообще за копейки, лишь бы его увели, и глаза наши не видели вовеки. Не говорите аминь. Хорошо, когда увели его, давайте я вам скажу. Мы можем отделить себя от людей, на которые есть дух. Именно дух их могло бы приносить нам способность видеть или днем, или ночью. Вы нигде не будете читать, что его братья видели сны. Дальше. Вы нигде не будете читать, что после того, как его продали, его отец видел сны. Вы заметите, что вначале его отец видел сны. Как его звали? Яков, сыновидец от Бога. С ангелом боролся. Как только продали этого ребенка, даже отец перестал видеть сны. Хорошо. Он сновидец, он мог видеть сны, что ребенок умер, где-то живет. Он ничего не видел. Его обманули, что убили, показали кровь. А вновь он поверил, плакал, молился, ничего не видел. Когда Иосиф, феномен Иосиф, продали его, он приехал, его забрали в дом Патифары. Как только его бросили в тюрьму, люди, с которыми он сидел в тюрьме, что они увидели? Если он не находился в этой тюрьме, они бы не видели эти сны. Когда он находился там, они увидели сны. Там есть, конечно, две причины. Первая, чтобы потом это было открыто его дверь к царю. Но вторая причина, то, что он там находился. Потому что у него есть способность формировать сны в сердцах людей. Поскольку они были в этой тюрьме вместе с ним, из-за этой близости он сформировал сон в них. И поскольку он видел всегда пророческие сны, сны были пророческие, сбылись. Аминь. Будь близко к некоторым людям, которые не только видят сны, но которые они видят, и они могут истолковать сны. У них в духе есть способность писать сны в том сердце. Вы поняли, что эти люди, которые были рядом с Моисеем, они не молились, они не постились, они не вошли в обет с Богом. Дух, который был на Моисее, слушай меня, пожалуйста, Дух Божий, у него есть общее имя. Это его настоящее имя. Это Дух Господень. И сегодня Дух Господень назван Духом Святым. На все есть Дух Святой.
Но вы заметите, тут написано, в случае с Моисеем, что Бог взял дух, который был на Моисее. Это был Дух Святой? Нет. Хорошо. В послании апостола Павел к Коринфянам, когда он говорит о пророках, он говорит, дух пророческий послушный пророкам. Подождите. Я вообще бы сказал, наверное, там надо было написать, наверное, по-другому, что пророки послушны духу пророческому. Нет. Подождите. Мы с тобой не круче Павел. Павел от Бога пришел. Он написал дух, скажи дух. Пророческий послушный пророкам. Если кто-то послушает кому-то, кто тогда ведущий? Конечно. Конечно. Поэтому Моисей мог сказать, отец, я знаю, что я надо делать. Ребята, станьте здесь. Он бы сделал вот так. Аминь. Идите. Они бы тоже начали пророчествовать. Потому что дух, который на нем, послушай, Моисей. Когда он скажет, дух мой, почуй на них, и то, что проявится через меня, проявится. Они начали пророчествовать. Это то, что Бог сделал. Он просто взял дух и почивал на них. И все. Они пророчествовали. Сверхъестественные вещи, прежде всего, связаны с духами. У Бога духов много. Вы со мной? Поэтому Павел молится, чтобы вы двинулись в познание Бога, нам надо не только учение библейское, но и обратить внимание на пророческий дух. И в данном случае он не говорит о пророческом духе, он говорит о духе премудрости и духе откровения. Это два духа. И вообще Исаии, там написано дух премудрости, дух ведения, дух страха Божий, чтобы бояться Бога. Это дух такой. Если пока этот дух не сойдет на тебя, ты будешь бояться Бога время от времени относительно и еле-еле. Когда давление, искушение будет, ты сдашь позицию. А потом скажешь, я натворил. Прости меня, Господь, я боюсь тебя, боюсь. Но согрешаешь. Пока дух, страх Божий не сойдет, ты сможешь иметь глубокий страх Божий. Она будет относительно. Вы со мной? На апостоле сошел такой дух страх Божий, что они стали очень святыми. От кого этот дух пришел? От кого этот дух пришел на апостола? От Иисуса. Но дух, приходящий на кого-то, как птица. Заметьте, что дух как птица, да? Дух Святой, когда сошел на Иисуса во время водного крещения, в какой форме был? Аминь. Когда голуби приближаются на тебя, если ты вот так делаешь, это голубь сядет на тебя. Аминь. То есть птица садится только на то гнездо, где тихо. И там должно быть гнездо. Правда? Конечно. Поэтому, чтобы дух Моисея сошел на этих людей, они должны были быть для духовного измерения как гнездо. Потому что дух, всякий дух от Бога ищет людей мира. Если человек творит чудеса, пророчество в его жизни, он всегда провоцирует скандалы, он всегда люди ссорятся, он всегда ходит в гневе, я не верю, что там Дух Святой действует. Он может быть Духом Святым в нем, потому что он дитя Божий, но действовать, творить чудеса, говорит так, говорит Господь, я не уверен, это Дух Сатаны. Или это просто человеческий дух. Потому что Дух Святой, чтобы он действовал как Дух премудрости, Дух откровения, особенно Дух пророческий, этот человек должен иметь мир со всеми. Он не должен быть человеком скандала. Он не должен быть человеком, который на всех наезжает. Где бы ни был, где бы он ни проходил, там за ним остается чуждый огонь, люди начинают разделяться. Нет, я не верю так. Потому что Дух пророческий – это кроткий Дух. Когда ты видишь искренние пророки, они скромные и кроткими. Они смиренные. Это первое, что приближает, чтобы когда я помолюсь за тебя, Дух пророческий начнет действовать на тебя. Бог сначала посмотрит, насколько ты кроток и смирен. Дух пророческий ищет кроткие сердца. Сейчас я прочту это, вы удивитесь. Кротости и смирение – это гнездо Духа пророческого.
Итак, приходит Иосиф. Аллилуйя. Нам надо молиться. В эти последние времена нам очень нужны на этой земле людей, которые наполнены духом Даниила и духом Иосифа. Потому что дух Иосиф. Хорошо, я не буду вас утверждать. Зачем говорите вещи, которые... Давайте откроем местописание. Предпоследнее на сегодня. Мы читаем Первое Царство, 10 главу. Мы читаем с 1 стиха. «И взял Самуил сосуд с елеем и вылил на голову Саула, и поцеловал его, и сказал: вот, Господь помазывает тебя в правителя наследия своего. Когда ты пойдешь от меня, ты встретишь двух человеков». Давайте я чуть-чуть погружу вас в Божье видение пророческое. Хорошо? Вы осилите это? Вы готовы? Когда ты пойдешь от меня, ты встретишь двух человеков близ гроба Рахиль, на пределах Вениаминовой. И они скажут тебе: нашлись ослицы отца твоего, которые ты ходил искать. Отец твой, забыв об ослицах, теперь беспокоен о тебе, о вас. И пойдешь оттуда дальше, да? Придешь к Дубраве Фаворской, и встретят тебя 3 человека. Они идут в Дом Божий в Ростов. Аминь. Они идут в Вифиль, в Дом Божий в Ростов. Аллилуйя. Один несет 3 козлят. Второй несет 3 хлеба. А третий несет вино. Скажи вино. И будут приветствовать они тебя и дадут тебе 2 хлеба. И ты возьмешь из рук их. После того ты придешь на холм Божий. Скажи холм. Ай-яй-яй. Где охраны отряд филистимский. И когда войдешь там, в город, встретит сон пророков, который сходит с высоты. И перед ним псалтирь, тимбан, свирели, гусли. И они что делают? Пророчествуют. Есть такое пророчество, которое сопровождается поклонением. Это то, что вы видели, вы чувствовали прошлое воскресенье. Дальше. И найдет на тебя Дух Господень, как на те 70 старейшин, которые стояли рядом с... Теперь, когда он войдет в сон, столкнется и соединится с этой группой пророков, что будет с ним? Дух от этих людей перейдет на него. И сойдет на тебя дух. Этот дух не с неба спустится. И ты будешь что делать? Точно как они. Братья и сестры, чтобы ты делал какие-то вещи Бога, ты можешь молиться и поститься. Ты сможешь это сделать. Надо соединиться с людьми, которые делают то, что ты хочешь делать. Вы со мной? И сойдет на тебя Дух Господень, и ты будешь пророчествовать с ними. Аллилуйя. И сделаешься иным человеком. Когда человек попадает под волну пророческую, что-то меняется в нем. Написано здесь. И ты сделайся.
Не после многочисленной молитвы, нет. Когда Дух на этих ребят коснется тебя, и ты начнешь так же вести себя, как они, даже не планировали, ты начнешь пророчествовать, как они. В это время Бог что-то будет делать глубоко над тобою и в тебе, и ты сделаешься иным человеком. Я говорю об этом. Пророчество имеет разные цели. Одна из целей – менять сердце. Я говорил об этом. Вот она. Некоторые сердце никогда не изменится у человека, если ему не послужили пророчески, и притом на нем не сошел пророческий дух. Это не он станет пророком. Нет. Но воздействие будет какая-то работа. А потом заканчивается. Но печать останется. И проходит годы, ты почувствовал, что некоторые тяжелый характер, который у тебя был, стали мягче. Ты не будешь знать, как это произошло. Это дух пророчества сделает работу. Теперь там написано, когда дух сойдет на тебя, ты будешь пророчествовать с ним и сделаться иным человеком. 9 стих. Как только Самуил закончили это пророчество, что будет с ним скоро, как только он закончил, и как только Саул закончили принимать все это, обратился, чтобы идти, Бог дал ему иное сердце. У меня вопрос. Как только он получил пророчество, которое говорит, что встретиться с ним, как только сказал: спасибо, пророк, ты помазал меня, я иду домой. Как только он пошел своей дорогой домой, Бог дал ему иное сердце. Каким образом? Но вы читаете, мы читали, что когда он пойдет с иным сердцем, которое Бог дал ему, он встретится с людьми, которые приписали, и козляты носили, и вино носили, и возьмет, и потом Дух Святой, Дух пророчества идет на него от этих ребят пророчествующих, да? Там написано, что мы читали, и он станет другим человеком. Видите, сколько требуется человеку меняться, чтобы он стал действительно человеком Божьим. Видите? А я помолился дважды, трижды, час помолился, а почему то не происходит, почему я такой же, почему мой гнев не утекает? Успокойся. Много чего должно совершаться. Чтобы человек, знаете, человек почти что как, понимаете, когда человек не спасен, он почти как сатана. Из-за этого, как в тот день, когда Бог направит, в Библии написано, послушайте меня, пожалуйста, в Библии написано, что Бог создал вторую смерть, то есть озеро огненное не для людей. Первоначальное значение озера огненное, которое Бог где-то спрятал, никто не знает, где это находится. Бог создал это для вечного наказания, для дьявола и те ангелы, которые упали с неба с ним. Ну, конечно, их дети, то есть бесы. Но, увы, когда заканчивается время, Бог пошлет туда не только сатану, не только его павшие ангелы, не только их дети, демоны, но и некоторых людей. Почему? Потому что они похожи на сатану. И вы думаете, что можно изменить детей сатаны одной молитвой? Вы думаете, что можно изменить детей сатаны одной молитвой? Почему дух от Моисея сошел на эти ребята? Они пророчествовали, все равно закончили. Потому что дух опять отошел от них. Если они были достаточно уютно гнездо для духа, который был на Моисее, этот дух остался бы на них. Мне все равно, что люди говорят. Вот Бог определил только то, а вот то не может быть. Может. Вообще Бог желал, чтобы все были царями. Вы читали об этом в Библии? Он сделал всех царей. Они разные по уровню, но все цари. То есть у Бога нет такой двоечники. Нету. Бог хочет сделать все цари, всех священников. Написано в Библии. Откровение 1 глава. От Иисуса Христа, который омыл нас кровью своей и соделал нас всех, царями и священниками. Это у нас такое, что 2 царя, а другие пешком ходят к Боже. Нет, у Бога все цари, все священники, но у них есть уровень. Это требуется некоторые,
качества, чтобы царское помазание было на тебе. Поэтому они пророчествовали, потом Дух отошел от них. Они не соответствуют, чтобы этот Дух остался на них. Поэтому, видите, некоторые люди, однажды ты изгнали бесов, а другие дни ты не можешь. Потому что Дух, помазанный изгнания бесов, действует через тебя, побыл в тебе 2 дня, сказал, нет, я не могу быть здесь. Помазание уходит. Ты не можешь сохранить. Ты ведешь об этом говорил. Я могу это вам дать, она не станется в вас. Чтобы мы происходить то, что происходит через тебя, через нас, мы должны иметь тоже кротость и сердце, которое у него. Потому что Дух не живет там, где что-то не то. Поэтому, если что-то работает через тебя, перестали работать, дело в сердце твое. Что-то не то, которое является для этой птицы, как терни. Хочешь это, лучше я уйду. Конечно. Поэтому мы читаем, пророк сказал, будет. Когда это будет с тобою, ты станешь иным человеком. Но как только он закончил пророчество, как только тот повернулся, чтобы идти, Бог дал ему иное сердце. Итак, он должен, послушайте меня теперь, он должен был иметь иное сердце. Бог не расшифрует нам, что это за сердце такое. Кто-то сказал, он родился свыше. Мы с вами в Новом Завете знаем, что мы имеем иное сердце в общем, когда мы рождаемся свыше. Правда? Но мы также понимаем, но вы можете меня исправить, что тогда они не переживали такой формы рождения свыше, как мы в Новом Завете. Это значит, что они не могли иметь такое иное сердце, как у нас сегодня. Что это за иное сердце? Сколько сердца должно быть у человека? Одно. Вот оттуда и проблема. Аллилуйя. Сколько духов от Бога должен сходить на человека? Дух Святой один, да? Или много? Братья и сестры, ответ двойной. С одной стороны, один Дух Божий. С другой стороны, много Духов Божьих. Одно помазание. В то же время много помазаний. Слово много говорит о грани проявления. То есть грань проявления или готовность сердца Бог высвободил в нем. Поэтому, образно говоря, Бог дал ему иное сердце. Есть грань устройства духовного сердца. Какая-то грань в это сердце есть. Ну, допустим, это сердце, да? Сердце, духовное сердце твое. Есть какой-то грань, например, вот эта часть, да? Которая будет достаточно готова к тому, чтобы Дух пророческий почивал на тебя. Есть другая грань, например, вот эта часть, которая должна развиваться, меняться, быть готова до такого, чтобы помазание, изгоняющее бесов, действовало через тебя. Ты не удержишь это. Не удержишь. Потому что не от твоих молитв зависит прежде всего. Молитвы и посты помогают тебе. Чтение Библии помогает тебе. Ходатайство за тебя помогает тебе. Но все это прежде всего должно изменить грань твоего сердца. Вот оттуда и проблема. Поэтому Иисус сказал, не то, что входит в человека, делает его святым или оскверненным, но то, что исходит. А то, если она исходит, значит, где-то живет. Это где? В сердце. Помазание входит в нас через голову. Она сидит в нас в сердце. Слово Божье входит в нас через глаза, через уши, через рот. Преломляется через разум. И живет где? В сердце. Вера приходит к нам, входит в нас через глаза, через нос, через уши, через рот.
Но вера живет в идее. То, что ты выучили всю Библию, не значит, что у тебя есть вера. Когда ты читал Библию, когда ты соглашался в разуме, вера приходила к тебе. Заходил в комнату и искал то место, где он должен жить. Это место называется как? Сердце. И когда он будет жить там, и почувствует, что сердце твое, это как терник, который впивается в него, что он сделает скоро? Уйдет. Хорошо, я заканчиваю. Смотрите. Как только он повернулся, чтобы идти, Бог дал ему иное сердце. Каким образом? Потому что помазание, которое он получил, должен был соответствовать определенное качество сердца. Каким образом Бог дал ему это иное сердце? Каким образом? Через силу пророчества. Потому что он пророчество над ним. Это значит, что то, что должно переключиться, которое он перечислил, он сможет попасть в эту волну и принять должное благословение, только если у него будет другое сердце. Поэтому иногда человек может благословить тебя, но твое сердце на сегодня не соответствует данному благословению. Иногда Бог может иметь для тебя благословение, но твое сердце не потому, что ты плохой, нет. Я объясняю это. Ты дитя Божие, небо любит тебя, но сердце, какая-то грань или сфера сердца не открыты, не готовы, чтобы принять это благословение, чтобы жить с этим благословением, чтобы получить пользу от этого благословения. Сердце. Слово меняет сердце. Пророчество меняет сердце. Покаяние меняет сердце. Назидание меняет сердце. Воспитание меняет сердце. Ходатайство меняет сердце. Много чего требуется, чтобы сердце дьявола, сердце человека, который от начала было похоже на сатану, изменилось. Как только он закончил пророчествовать, сила пророчества. Когда вы будете смотреть то, что я говорил, которое мы оставили на YouTube, я там говорил о том, что пророчество – это не просто что-то видеть или слышать в духе и провозгласить. Это не есть пророчество. Пророчество – это получить мандат. То есть человек что-то увидел, услышал, и провозглашая, Бог дает ему власть пророчествовать. Вот. Когда Самуил говорил эти вещи, это была власть пророчества. Как только закончил, это власть в эти слова, что сделали с этим человеком? Изменили его сердце. Конечно. Это сердце изменилось не к тому, чтобы быть царем. Потому что, чтобы быть царем, его что сделали? Помазали. Он же сказал об этом, что Бог выбрал тебя и помазал. Все. Но что-то еще требуется. Он говорит, то-то, то-то, то-то будет с тобою. Но эти вещи, которые должны быть, 3 вещи, они пророческие, принесут ему какое-то благословение, мудрость и чего-то в его жизнь. Но для этого, чтобы он получил эти 2 хлеба, у него должно иметься что? Иное сердце. Поэтому, когда он пророчествовал ему, когда закончил, он обратился. Бог дал ему иное сердце для того, чтобы те знамения, которые приключатся с ними скоро, чтобы он в духе мог принять эти благословения. Потому что это будет физические вещи, но это образ для высвобождения духовных вещей. Поэтому пророческий мир – это мир образов. Поэтому, видите, вся Библия переполнена образами. Иисус выражался образами. Кто-то мне сказал, это было в Старом Завете. Хорошо. Иисус что, в Старом Завете жил? Ну хорошо. Даже, допустим, так. Иисус, все притчи – это образы. Самый мудрый человек в то время, кто был? Соломон. Он выражался чем? Образами. Читайте притчи. Это образы. Само слово притча и говорит о образной передаче информации. Это образы. Когда ты видишь сны пророческие, там будут сплошные образы.
Поэтому духовный мир – это мир образов. Образы может быть цифры. Поэтому самая свежая книга, все книги в Библии, это какая книга? Откровение. Переполнено чем? Образами. Это новые не бывает. Это самая новая книга в Новом Завете. Образами. Господи, но если это было только для Старого Завета, зачем сегодня? Скажи один к одному, Господь, нет. Я не люблю так. Я люблю образами выражаться. Сплошные образы. И на воде много сидели вот это блудницы, которые держали кубок, да, выиграли. Кровью, да, и напаяли много. Все образы. Иисус открылся, Иоанн, меч обойдет остров, выходит с огнем с рта. Это все образы. Все держу 7 звезд в руке. Суд звезд кто? Ангелы, образы. Стою посреди 7 светильников. Светильник это что? Церковь, образы. Везде образы. Приди в церковь, Дом Божий, мы научимся образы. Потому что образы это суть духовности. Поэтому даже наши старейшины в Новом Завете, в Старом Завете, во времена Авраама, Бог говорит с ними через. Во времена Моисея, Бог говорит с ними через. Как Моисей получили помазание чудотворения? Через образы. Бог сказал так, я тебя тут убеждаю, ты не въезжаешь. Словами ты никогда не получишь от меня. Брось это жезл. Он бросил, жезл стал. Это Бог сделал. Теперь, чтобы он получил власть, что Бог сказал? Возьми за хвост. Подожди, за голову я еще могу понять, за горло сразу. А за хвост он же быстро, кобра, так, чик, все. Как только он взял, дотронулся до земли, не успел шевелиться, окаменел. Стал чем? Жезлом. Бог сказал, теперь иди, ты готов. Через образы. Скажу вам тайну, мало кто это знает. Сегодня пророк может сделать образ над тобой. Скажи, он сделает то-то, то-то, то-то. Я ничего не почувствовал. Это не пророчество. Вот все благословения прошли рядом. Образы. Духовный мир – это дух образов. И еще в сфере пророчества – это дух образов. Это мир образов. Это помазание образов. Образы. Теперь послушайте. И старейшины ваши, они будут сновидениями размышлять. О чем говорится? О том, что они будут иметь высокую мудрость, больше, чем у дьявола, чтобы понимать образы. Вот об этом идет речь. Вы знаете, что есть образ, который дьявол не понимает? Я однажды об этом заговорил, люди задумались. Давайте я заставлю вас подумать, задуматься. Иисус родился, и мало кто знал, где. Были некоторые ребята, мудрецы, мудрецы из Востока, они что увидели? Звезду. И они шли по звезде и нашли. Где Иисус родился. Подожди, сегодня есть люди, которые могут идти по звезде? Нет таких. Они изучают звезды, но они не могут идти по звезде. Потому что мы видим порой звезды, которые падают. Покажи мне, где упал. Знаете, в наше поколение, как будто небо очень далеко от нас. Я не понимаю, как они шли и днем, и ночью видели одну звезду, и когда, вы думаете, что эта звезда покинула небо и спустилась на землю? Нет. Но они знали, что звезда стоит здесь, это адрес. Это адрес 1 линия 68. Они знали, как это возможно. Как? Они пришли точно по адресу. Они пришли точно по адресу. Ни один верующий, который читал Библию Старый Завет, из фарисеев, саддукеев, законники, законоучители, они вообще ели Библию. Никто не видел эту звезду, не мог найти эту звезду и не мог прийти туда по звезде. Никто. А эти ребята нашли.
Теперь, это люди, которые занимались чем-то там. Ну, написано в кавычках мудрецы. Теперь дьявол восстал. Что? Пророчество исполнилось? Это семя жены, которое наступит меня голову, пришел к Рантимине. Надо убить его. Поскольку он будет в теле, значит он может умереть, значит можно его убить. И он восстал, на кого набросился с этим гневом? Через кого? Он пришел к Ироду. Он принес тревогу в сердце Ирода. Через зависть. Если тот появится, тогда нам кранти. Надо, это было гнев и зависть инспирирован кем? Сатаной. Потому что сатана часто напрямую не действует, он находит людей, как марионетки. И он восстал. Почему дьявол не принес ему весть, сказать ему так, правильно ты должен убить его? А как по-другому? Иди, первая линия. Почему? Почему? Нет, не первая линия. Почему он не сказал, если он звезда была ярко, четко, ребята человеческие нашли? Почему дьявол не нашел? Сегодня я дам тебе помазание, ты будешь понимать знаки в духе больше, чем сатане. Как? Он изучал эти вещи, будучи даже на небе, как Херувим. Он все эти вещи знает. Бог сказал, ты все знаешь, ты так думаешь. Хорошо. Я спущу дух пророческий в Ростов. Я дам некоторые знамения и образы. Я посмотрю, кто Григорий это истолкует или ты. Сатана говорит, я, конечно. Но он не знал, что есть определенная премудрость, которая спрятана в пророческое помазание, называется дух пророческий. Это высокий дух. Это тот дух, который был на Данииле. Когда все экстрасенсы, вы думаете, они были малые дитя? Ты что? Они пришли, впадали в транс. Они не находят, что написано мене, текелу персинг. Они говорят, невозможно. Приходит Даниил. Он не молится. Он посмотрит, мене, взвешено, ты взвешен. Все. Эти ребята, за них стоит дьявол. Они не могут это читать. Навуходоносор видит пророческий сон от Бога. Фараон видит пророческий сон от Бога. Дух Даниил – это тоже дух. И дух Иосиф. Он говорит, я видел сон. Коровы вышли из воды. Тучные. А потом вышли худые такие, чагли, что лопали других. Что-то такое, тревога у меня в сердце. Тот, кто провоцирует сны, он может истолковать. Поэтому, когда он пришел туда, он услышал, ему не надо было думать долго, ему не надо было молиться. Он услышал до конца, сказал, хорошо, я понял. Ты увидел процветание России. Будет голод и процветание. Но прежде они позвали всех экстрасенсов, всех колдунов, чародеев, и они там выпадали в мантры. Они не могли знать, что это означает. Но пришел некто, кто имел, который назывался дух пророческий. Я, наверное, кого-то удивил сегодня. Это то, что Библия, которую читаешь, это все, что написано там. Я просто истолковываю то, что ты уже читал. Дух пророческий. Дух пророческий – это не шутка. Поэтому Бог сказал, у вас есть целая Библия. Теперь я высвобожу дух пророческий. И чтобы он высвободился, там есть выражение, Бог сказал, я изолью. Так сильно, что юнош будет видеть видения пророческие. Другие будут видеть сны пророческие. Иные будут иметь дух Иосифа. Они будут давать истолкование. Дьявол не будет знать, с какой стороны мы берем его. Потому что он некоторые вещи он не понимает. Но дух пророческий делает человека, Даниила, мудрее сатаны. Дух пророческий делает Иосифа мудрее сатаны. И они не могли обнаружить это. Где Иисус родился? Законоучители сели
ночами, днями. Изучали в Вифлеем. Да, в Вифлеем. Они заходят в Вифлеем, не находят, где он. Что сатане трудно было прийти и сказать, там есть одна звезда, горит ярче все, на улице, это, какой там улице? Феофиловой. Вот. Никак. Даже сатана, который раньше изучали, раньше нас собой, изучали движение звезд, которые сегодня вы видите в какие-то науки, там пишет это, астрология. Сатана круче астрологии. В тот день он не может увидеть. Я вам скажу. Одна из причин, то, что пророческое помазание может спрятать кого-то в духе. Иногда наши благословения, они открыты, поэтому могут воровать. А иногда наше пророческое помазание спрятает твои благословения. Поэтому дьявол проходит рядом с благословением, говорит, у него нету. А благословения там лежат. Пророческое помазание спрятал звезду Иисуса. Они могли это найти. Сатана изучал Вифлеем, он не мог найти адрес. Вы со мной? Пусть пророческое помазание придет на тебя. Пусть пророческое помазание начнет спрятать твои благословения от глаз врага. Он придет к тебе домой. Он скажет, подожди, позавчера тут была дверь, а сегодня дверь здесь нет. Сплошные огненные стены. Лучше я вернусь в другой раз. Он дверь не найдет, потому что пусть пророческое помазание спрячет дверь твоего дома. Ты идешь по ночам, ты идешь куда-то днем, и сатана где-то уже планирует через кого-то тебя атаковать. Они разговаривают, смотрят на тебя, и ты идешь. А он еще не прошел. Мы ждем его здесь, а ты прошел уже 2 часа назад. Пусть пророческое помазание спрячет тебя. Когда зло смотрит через глаза кого-то, не увидит тебя, потому что пророческое помазание спрячет тебя. Они скажут, мы ждали, вот целый день не проходил. А ты знаешь, что ты там проходил. Аминь. Мы шутим с пророческим помазанием. Поэтому я, когда слышу в церкви, говорю, ну, если пророчество, он скажет, так, говорит Господь, завтра сбудется это пророчество. Вы что? Это 11%. Пророческое помазание делает глубокую вещь. Это единственное помазание, которое дьявол боится напрямую. Давайте я закончу и скажу такие вещи. Когда Иисус вышел из воды, и Дух Святой сошел на него, и голуби сошел на него, на мир, на сердце. Да? Откуда это голуби были взяты? Итак, это тоже голуби, которые Ной несколько тысячелетий тому назад пустили в воздух. Пророческое помазание, которое было на Ное. Знаете, Ной был пророк? Пророческое помазание, которое было на Ное, спрятал. Это голуби в духовном измерении. Ни на небе, ни на земле. Между небом и землей. У меня нет времени, чтобы читать вам эти местописания. Их много. Пророческое помазание – это не помазание земли. Пророческое помазание – это не помазание неба. Пророческое помазание работает между небом и землей. Поэтому, когда у тебя будет серьезная проблема, я приду к тебе домой. Я начну писать сон на твое сердце. Я буду давать тебе пророческие сны. Я начну тебе сниться. Я буду давать тебе пророческие сны. И некоторые из вас, когда будут видеть сны, ты будешь спрашивать в сне, кто мне даст толкование. Я приду к тебе во сне, и я дам тебе толкование, что ты видел. Она работает между небом и землей. Когда Илья закончили служение, написано, что колесницы огненные забрали Елисея в вихрь. Там написано в небо. Но вы знаете, что небо было закрыто? Потому что только Иисус должен был первенец на небе. Туда никто еще не заходил до Христа воскресшего. А в каком небе он находился? Пророческое помазание спрятал Илью.
между небом и землей. Даже сатана не мог видеть его там. И когда Иоанн Креститель родился, вырос, и Бог позвал его в пустыню, это Илья, пророчество помазанный Илья по имени Илии, спустился в пустыню и вошел в кого? Поэтому Иоанн назван кем? Илья. Вы со мной? Иисус сказал, если вы можете это принять. Почему он так говорит? Потому что значит это сложное учение. Если можете это принять, то кого куда входили, он и есть Илья. Там написано, он и имеет дух Илии. Там написано, он и есть Илья. Илья уже пришел. Когда люди спросили об Иисусе, кто он такой? Почему он делает такие вещи? Иисус спросил, как вы думаете, кто я? Ребята сказали, 12 учеников. Мы ходили по городу, и люди говорят так. Ты, скорее всего, Илья. Скорее всего, Иеремия. И, скорее всего, один из пророков. Почему они не сказали? Некоторые говорят, что ты один из священников. Или первосвященников. Почему все указывали на него? Указывали только как на пророка. Я знаю, что вы об этом не думали. Это вопрос. Что до этого были только пророки. Нет, были священники, цари. Почему они указывали на него только как на пророка? Не имея откровения. Потому что они что-то видели. Они что-то видели. Творящие чудеса не является пророком. Может творить чудеса и не быть пророком. Они что-то другое видели. Аллилуйя. Вы заметите то, что они перечисляют некоторых людей. Илья, там, Иеремия, там, они сказали, из древних пророков. Да? Почему они указывают на это? Значит, были некоторые вещи, которые были типично повторяющиеся у этих пророков. И они увидели это на Иисуса. Когда на кого-то есть дух пророческий, оно видно. Конечно, мы живем в поколении, когда не видно. То есть видно, но люди не видят. Видно, но люди не видят. Почему они указывали не на первосвященник, не на царе, даже не на царе, священник, кто еще там был в Старом Завете? Судьи. Почему они не указывают это? Говорят, на одного из пророка. Значит, что-то было у тех, которые рассказывали им родители, которые они начали видеть на Иисуса. Слушайте меня. Когда они пришли до Христа, пришли к Иоанну, они были посланы от законоучителей и фарисеев. Но элита тогдашняя, религиозная, очень подкованная в слове и в Боге. Они спросили, скажи нам, нас посылали спросить у тебя, скажи нам, кто ты? Они спросили, ты пророк? Что что Иоанн Креститель ответил? Вообще нет. Ты Мессия? Что он ответил? Я недавно это читал еще раз. Уже нет. Но кто ты? Расскажи нам, что мы дали ответ. Подождите. Почему они задали вопрос? Ты Мессия? Это значит, что они видели соответствие того, что они читали на нем. Почему они задали вопрос? Ты пророк? Значит, они видели вещи, которые были у древних пророков на него. Поэтому они спросили это. Ты Мессия, ты пророк? Они спросили, потому что они видели это. Теперь давайте. Чтобы принимать служителя в качестве того, кем он является от Бога, ты должен иметь откровение, и ты должен это видеть на нем. Что вы помолились много, давайте я вас чуть-чуть расстрою. Вы никого, ничего не видите ни на кого.
Поэтому и надо вы принимать кого-то за брата, а он сегодня посетит вас как ангел. И надо вы принимать кого-то за просто сестру, а она посетит вас как пророк. Почему? А мы это не видим. Я могу читать место Писания. Они что-то видели. Что видели, я не скажу сегодня. Это для зрелых. Они что-то видели, которые были похожи. Поэтому они могли сказать, или ты Мессия, или ты пророк. Это вопрос был задан кому? Иоанну. Ну, конечно, Иоанн сказал, я и не пророк, и не Мессия. Но он сказал, уже не о титуле, а о суть его послания. Он сказал, я глаз вопиющий в пустыне. Что это за глаз такой? Это тоже глаз, который пришел в Эдем, когда ребята согрешили. И сказал, Адам, где ты? То есть пророки разные. Он, конечно, Иоанн Креститель не Мессия. Он пророк. Но они спрашивают на уровне пророка. Ты пророк? Это первый класс. Он повел их глубже в 9 класс. Он сказал, я глаз. Некоторые люди, которые вам говорят, они пророки. Потому что пророчество – это глаз. Что такое Писание? Хорошо. Что такое Библия? Слово Божие. Аминь. Слово Божие. Бог сказал, и они написали. Это глаз Бога. И рядом с Словом Божьим записано. Должно быть другое слово не записанное, которое и есть пророчество, то же что? Слово Божие равно глаз Бога. Это голос. Он сказал, я голос. Он сказал много. Я голос. То есть, другими словами, сам Бог говорит через меня, и через этот голос он открывает путь своему сыну. Братья и сестры, Слово Божие решает все вопросы. Бог дал Саулу иное сердце из-за слова, которое Самуил изрек. Так, хорошо. У меня уже нет времени, чтобы рассказать вам о 3 козлят, о 3 хлебах и о вино. Это для совершенных. Оставим это на потом. Аминь. Давайте встанем, мы помолимся. Нет, я обещал, что не буду вас задерживать, поэтому я только начал, но я должен закончить. Чтобы вы не уставали. Хорошо. Отец Небесный, все, которые будут смотреть это слово по видео, Господь, мы молимся как церковь, чтобы Дух благодати действовал в них, чтобы их сердца открывались, для того, чтобы то пророческий дух, который ты пророчествовал через Иаиля, и который ты повторял эти пророчества через Петра в день Пятидесятницы. Пусть это излияние приходит, что все, что ты перечислял там, чтобы это начало переключаться с твоими детьми в любой церкви. Ибо мы живем в серьезные времена, которые ты называешь времена последние. Последний день. Судья уже у двери. И ты знаешь, что имея только записано слово, мы можем буксовать во многом. Поэтому ты желал, чтобы было излияние, и чтобы пророческий дух был высвободен. Господь, мы молимся. Не только для тех, которые будут смотреть, Господь, по интернету, но и для нас, стоящих на этом месте, и в других церквах в этом городе, в этой стране и по всему лицу земли. Потому что мы все один народ. Мы молимся, Господь, чтобы это излияние, в конце концов, имело место и усилилось, Господь. Не только отдельно переживание крещения Духа Святым, но излияние Духа, который будет переносить эти переживания через пророческое помазание. Господь, мы молимся, чтобы пророческое помазание начало работать на Церковь Дом Божий. Господь, мы просим, чтобы это пророческое помазание начало двигаться в этой церкви, чтобы все, что мы должны иметь, мы были воспитаны, Господь, в это поколение размаха пророческого благодать, чтобы эта благодать, мы знаем, что эта благодать не делает каждый
каждого из нас индивидуально пророками. Нет. Но мы знаем, что эта благодать работает в разные направления, приносящие нам, Господь, мудрости, видения, сны, чувствительности к Духу Святому, слышание голос Господа. Господь, пусть все это переживание приходит на нас, приходит на Твою церковь. Мы нуждаемся в этом, чтобы когда Ты будешь говорить через знаки, чтобы мы могли понимать, что Ты говоришь. Что когда Ты будешь говорить через языки, мы могли иметь истолкование. Когда Ты говоришь через сон, мы могли видеть, что это значит. Давай нам видение, чтобы мы знали к чему. О, Господь, Господь, когда через кого-то Ты будешь пророчествовать, чтобы мы поймали это пророчество, молились над этим и могли уразуметь, что это такое и как с этим быть. Отец, мы просим, чтобы Ты обогатил церковь свою через пророческий дух. Мы просим, Господь, чтобы Ты начал шлифовать наше сердце, наш дух через пророческое помазание. Чтобы Ты начал, Господь, созидать наш дух. Давай нам иное сердце, становиться другими людьми, чтобы, Господь, мы могли понимать, принимать все, что Ты даешь и будешь давать нам через пророческая благодать, пророческий дух, пророческое помазание. Мы молимся, чтобы, Господь, в этом духе дары пророческие начали проявляться. Дар слова знания, дар слова мудрости, дар развлечения, распознания духов, дар пророчества, говорение языков пророческих, истолкование. Мы молимся, Бог, чтобы это пришло на церковь, в эту церковь и в другие поместные церкви, ибо мы один народ. Мы хотим достигнуть Твоей цели, совершать Твою работу, исполнять Твою волю, укоренять и расширять Царство Божие на этой земле. И пусть Евангелие, и пусть, Господь, вера наша не будет, Господь, основана на человеческой мудрости, но на проявлении Духа и силы Божией. Мы молимся за это во имя Иисуса Христа. На несколько секунд подними свои руки и поговори с Господом. Попроси, чтобы благодать этого слова ожило и стало реальностью в твоей жизни. В Новом Завете нет цели, чтобы был один пророк, два пророка, которые слышат за всех перед Богом. Нет. Да, иногда пророк будет слышать для тебя. Но главная цель, чтобы не только нам пророки пророчествовали или пророчествующие, но главная цель, чтобы мы стали пророческим народом, имели чувствование, видели видения пророческие, сновидения, истолкования пророческие, чувствование, голос Духа Святого. Это все пророческая благодать. Попроси, чтобы это пришло. Мы молимся во имя Иисуса. И весь народ скажет: Аминь. Слава Господу.